Всем привет, ребята! Это вторая часть. Мы, в поезде тут вот сейчас заходим, потому что на улице дождь. И вот, ребят, я сегодня вот без палочки. Вот, и сейчас я передам еще пару слов своей подруге Варе. Варя, вот, наш поезд. Тут пассажиры. Вот как выглядит поезд, если ты не видела. Вот, другие еще есть. Вот, видела? Вот, видела? И вот. Вот такой вот поезд. Давайте дальше проходим. И вот. Ну, вот наш поезд. Мы только пришли. Там с улицы, там был, дождь. Ну вот, мы зашли, Ребята, это вас тоже касается, как всегда. Извините, что короткие видео. Это я просто показываю всем, как выглядит поезд, если кто-то раньше еще не видел. Вот мы здесь. Вот мы тут. Так. И здесь. Сейчас сниму кофту. Хорошо? Вот я сняла кофту. И вот покажу, как мы здесь устроились. Вот кровать моя. Вот кофта и вот кофта и куртка моя. Вот тут еще такие вот прицепочки есть, куда можно что-нибудь положить. Пойдемте наверх, я залезу и вам покажу все. Вот мы наверху. Вот, видите, тут даже верхняя кровать есть. И покажу вам вот. Вот видите, тут даже верхняя кроватка есть. Вот. И вот такая тут верхняя кровать. Тут можно поспать тоже. И, как знаете, тут тоже есть такая штука. Ну, и она сгибается, и можно ее отключить. И я всем покажу свою маму. Вот она такая. Варя, ты ее знаешь. И вот, Ну, и пишите в комментариях, я уже вам второй раз повторяю, нравится ли вам, как я снимаю видео. Ну что ж, всем пока-пока, пока-пока. Пока-пока.